Тоже какая-то долгополизация. Мне кажется, не должно оно такое быть. Сполченную, что ли? Ну вот как понять в таком фрукте, какой он сполченный, а какой нет? Угу. Хилак. Орех? Нет, он На мягенький. яйце должно быть. Да. Тоже что-то сладкое, экзотическое. Селак? Это мини. Сладкий? Мягкий? Должен быть, да. А в руке как он, мягкий? Не очень. Так. Угу. Не знаю, что напоминает. Что-то очень знакомое. Все? Угу.